Шатай. Так, свет, да. Так, мелочь. Я проверну сразу. Ну то, что шатун уже не трогали, не откручивали. С меня, конечно, съемчик вообще никудышный. Следующий. О, сейчас. Я тебе про это говорю. Вот с этой стороны сними. Снизу. Так. А, ну вот они самые. Вот самый сильный. Прямо внутрь. Ну-ка, вот так вот видно. Вот. А главное, внутренняя часть, да, никак не на лежа получается.